One second before Art entering the hyperspace presents Comrade Atomy Inn. За одну секунду до гиперпрыжка представляет товарища Атомного в игре, разработанной X-луком нежные товары Звездные Волки 2. Presented developed by the Xbox Software Star Wars 2, a tactical space RPG. 6 years has passed. Прошло 6 лет. На просторах обозримой вселенной установилась хрупкая равновесие. There is a fragile peace in the galaxy. Corporations are put aside on the borders of known space. Empire continues war with the aliens, with whom nobody have received the established a contact. But the war is a profitable thing, and soon the balance would shift. And the mercenaries would be profitable and effective again. And that would be a new time for the mercenary group of Space Wolves. Contact established. Hello, friend, how are you? I'm not hearing a lot of you. Oh, hello. Well, that's not a good thing. Peaceful time is not good for mercenaries, you know, so I've spent all the monies and I even sold my spaceship base. Ah, really? I show you what is going on the borders of the Empire. You will see yourself. Я все время пропустил эту игру, вторую часть, потому что мне рассказали, что типа она очень плохая и хуже первой. Но судя по тому, что я увидел, она на самом деле неплохая. So you understood. And you can receive a new job. If you are interested, get to the Darika system. End of transmission. So, I've missed the second part of the game, and what I see actually is the better improvement of the first part. But one of my acquaintances said, oh, skip that, that was not interesting, and I believed him. That was a mistake. Как и прежде, создаем персонажа. So, in previous part we created a character, and today gonna do this again. Ну и снова будем создавать, да? Товарищ Атомный, Comrade Atomny. No. Why there is no big letter? Почему нет только заглавной? Да, атомный. So that's enough. We can select the sniper, maneuverable or engineer. And I want a sniper again. Я хочу вот снайпера взять, да? Продолжаем дальше. Yeah. So let's have more experience. Больше опыта возьмем now. Better aiming, лучшее прицеливание. And better maneuvers, и лучшее маневрирование. So that would be enough. Этого будет достаточно. Exiting hyperspace. Выходим из гиперпространства. This is the military patrol. This sector is not safe. There is battles in here. We are obligated to escort you to the station. Okay, good. Ну хорошо. So that's my ship, это мой корабль. Where is my ship? Где мой корабль? Yeah, that's it. Ну да, вот он. So let's go to the station. Отправляемся к станции. Where is my station? Где она? I forgot almost everything. Почти все забыл. Понял. Yeah. Let's go through here. Ну вот отправляемся. That's a pretty... This is the third class fighter. Это же у нас истребитель третьего класса. Ну, фактически один из лучших. That's one of the best. Not the best one, but pretty good. То есть не самый лучший, но хороший. Как у меня концентрировать... Okay, concentrate camera. Камеру концентрирую. Here we go.
That's Naginata, they much weaker than me. Они гораздо слабее, чем я. На Нагинатах летают. В общем-то, я ошибался по ходу по второй части. Она достаточно интересная. И... Но она, кстати, по умолчанию в Стиме на английском языке. Нужно ставить русификатор. Вот это я не понимаю моду разработчиков. Отечественные игры делать чисто на английском языке. Без русской варианта. Хотя он изначально есть. Зачем это повырезали? Только эффективным менеджерам известно. Ну, они, собственно, наверное, готовы все продать за американские бумажки. Поэтому почему бы и родину не продать? Им так виднее. А вот это новый наш материнский корабль. So that's a new mothership. Glad to see you, Commander. So that's my old friend Jack. We've made with him a lot of tasks. So now Jack has found this ship. Yes, this ship Ramadata class is suited for you. And I've modernized it with the new nuclear reactor. So he has a this ship has 5 turrets and 4 modules. I'm ready to sell you for half price. And now, right now, this price is 99,999 credits. Ну конечно, как же иначе. This class ship was last used 9 years ago in Operation Fall of the Titan. So, we can reduce our spendings if we will if we accept his offer. And we have a new crew member, so this is 2 girlfriends. They're professionals, better in all galaxies. Interesting in what? Интересно, в чем они профессионалки? Okay, let's see what we can do. It's time to go. All systems launch. Запуск всех систем, давайте-ка отправляемся. Новый корабль мне нравится. Он стильнее, чем старая база корабль. То есть гораздо красивее. Интересно, в этой во второй части можно менять материнский корабль, как в третьей части? В третьей части там прямо большой выбор материнских кораблей. It is interesting, is that possible to switch the flagships in this game? Because in the previous chapter in Star Wars 1, we had another ship, it was worse than this Ramadanta class. We have a new message. У нас есть новое сообщение. Look at this beauty. Ну, посмотрите на эту красоту. У нас здесь свободный мир. So now we have a free world. So there is no intermissions. We are traveling in the galaxy. То есть у нас нету между миссий. Мы двигаемся по галактике. So there is a global. This is the galaxy map. We are in Arico sector. Arico system. Мы в системе Арика. Вот у нас вся галактика. Как бы можно по ней путешествовать. Okay, got it, понял. So, what's this? Что это высоты? Okay, that's heights. Let's check the mail. Ну, давайте-ка письмо посмотрим. Межгалактический магазин из рубрики. Что преподнести человеку, у которого все есть? Каким подарком поразить в день рождения, в день бракосочетания? So what we can what surprise we can give or prize for the person that has everything. У нас криогенный аквариум с коренными обитателями Анкта. Вы приятно поразите своим хорошим. Okay, so they sell some galaxy fish. Я сразу понял, что ты тот человек, с которым мне будет приятно. That's a Jack's message. Я спешу предложить тебе еще одну весьма выгодную сделку. He wants a new job for us. Для такого аса, как ты. We need to deliver cargo with the alien artifacts for 5,000 grand. Так что, если ты согласен, поторопись. We need to do that immediately. Okay, got it. Понял.
And we arrived. Мы прибыли к следующей системе. Okay, both my ships ready to patrol. Оба корабля готовы патрулировать. And the base would move to the patrol station. Но база отправляется к патрульной станции. Let's speed up. Ускоряемся до максимума. There's somebody. Oh, the pirates. Пираты атакуют. Okay, enter the battle. Входим в бой. Да. Engage the enemy. Атакуем врага. Сейчас он получит. Base also change the course. Базе тоже меняем курс. Паузу снимаю. Okay, that's too quickly, слишком быстро. Let's set the normal speed, давайте-ка обычную скорость. They have much weaker ships. Насколько я понял, у них более слабые корабли. Нагинаты. And we have the machete and stilet. У нас machete и стилет. Like, stilet is like level 3, and as I recall, machete is level 2. Machete, по-моему, на второй уровень, а стилет более высокий уровень. Нагината is destroyed, а нагината вражеская уничтожена. Let's attack the next target, следующую цель. Пусть переключается. Ace. Yeah, fuck. That's... the sensitivity is too much. У нас очень сильная эта самая чувствительность. The special ability. Okay, sniper shot, let's do that. Ну давайте-ка снайперский выстрел, погнали. Good. Next one. Все, к следующему пошел цель. Now my turn. Мой черед. Special abilities. Okay, I don't want to use rockets now. Пока не хочу ракеты использовать. Ace is better than me, I guess. Похоже, Ace лучше вооружен, чем я. And I will finish off that target. Я прикончу эту цель. Oh, I'm aiming so badly. Я так плохо целюсь. Okay. So base named also Star Wolf. То есть у нас база тоже называется Звездный Волк. But that's the other ship. То есть это другой уже корабль вообще-то. And it has 5 turrets. That's much better. Ну и 5 турелей это значительно лучше. That's plus 1 compared to the previous. То есть на одну больше, чем было в прошлой базе. Ace continue attack. Ace продолжает атаку. When he will recharge, когда у него способность. I need a hotkeys. Надо как-то горячие клавиши использовать. And hammerhead destroyed. Уничтожен Thunderhead. Ready to move, готовится двигаться. Принято. Well, I think it's not that destroyed. По-моему, не очень она разрушена. Greetings, приветствуем. Okay, выражаем благодарность за пирата 100 кредитов. Okay, for finding the pirate 100 credits. Okay, nice to work with you. Okay, nice to stay, приятно оставаться. I think that's open bay. Открываем рынок. Or where is the market? Где у нас рынок или что? That's the map. Это карта. Can I trade here? А можно ли здесь торговать? That's remnants of some ship. Остов какого-то корабля. Interesting. What ship was that? Интересно, что это у нас за корабль. Окей, Ромада, let it move to the trading station. Давайте-ка отправимся к торговой станции. Я что-то пока не вижу пользы от патрульной станции. I don't see results from the patrol station. Let's trade. Ну, поторгуем. Наверное, у нас о торговых станциях торгуем. So we can trade like near the trading stations, I guess.
where the ship is going. Вот этот корабль двигается. Oh, there is a docking bay. Вот у нас торговая эта самая площадка. Окей, okay, yeah, let's dock. Ну, стыкуемся. Отсюда вы можете попасть в магазин и на черный рынок для покупки и продажи оружия и систем. Окей, here we have a market. And, like, tasks. Okay, let's go to ship. Black market is unavailable. Черный рынок нам недоступен. What we have here? Что у нас есть? So we have a Naginata class. У нас есть Naginata. Hammerhead. That's a hammerhead. Amount of systems. Okay, Naginata is good for systems. Naginata хорошая с системами. It's missile. Brigand. That's the cheapest one. Это самое у нас. Yari Brigand. Это самые простые корабли. What the systems for the ship? Какие у нас есть системы для корабля? 45,000, кстати, 45,000 у нас. Ореол. Модуль Ореола. А что он делает? What he's doing? Окей. Низкая цена, дефицит запасных частиц. Дальность действия 160 кликов. Для обнаружения приближающихся угроз. So that's a radar, basically. Space... Radar dish. Okay, let's buy one. Мы купим один. We need one. Нам один нужен. What's this? Okay, that's hiding system. Система охлаждения пушек. What that doing? Что это? Возрастает скорострельный пушек на 50% для, for 75 seconds plus 50% fire rate of the cannons. Well, that could be bought. Но это можно купить. Let's have like one system. Ну давай одну систему такую. What's this? Усилитель двигателей, engine accelerator. Система экстренного ускорения, rapid boosting, shield. Cruiser. Okay, anti-rocket flares. Здесь так. Возрастать на 20 SP, скорость восстановления на 0.5 SP в секунду. That's a shield generator. Let's buy one. Ну, давайте-ка один купим. I think that should be one more. Я думаю, вот эту еще одну возьмем. Pro rocket system. 15. Нацеленных на корабли звена. Okay, so that's for the Lance anti-missile system. And this is a personal anti-missile system. That's all we have. Все, что у нас есть. Бердыш, 15-60. Machine guns, пулеметы. Окей, okay, that needed to be sold. Вот это надо продать. Максимум, максимальное количество. Those guns, вот эти пушки. I don't know. What is this? Что это у нас? Вулкан. 9154-1590. Секира. 1560. Скорострельный. Ну, конечно, лучше, чем бердыш. Вот эти брать. 110 секира. Но еще, я так понял, лучше вот эти вулкан. So, vulcans is better. Let's buy a few vulcans. Ну, давайте-ка хотя бы два вулкана возьмем. What I can re-equip, что можно поставить? That's AML laser, laser AML. Anti-rocket system, противоракетные системы. Gatling, how powerful. А насколько сильный этот Gatling? Nine, 205. So that's weaker, это слабее у нас. Install the system, ставим системы. Good system installed, система установлена. We can now fly, можем теперь вылетать. База на связи. Go to portal, отправляемся в портал.
I want to check whether I can upgrade my pilot. Я хочу посмотреть, могу ли я улучшить своего пилота. Четыре три очка. Yeah, that's for systems. Давайте-ка системы изучим. Oh, I can also upgrade pilots of my flagship. Я точно могу и этих самых пилотов своих кораблей. So let's upgrade the special systems. Спецсистемы активируем. What else? Следующее, that's more experience, больше опыта. Yeah, and there's some systems. Тут у нас системы, радиоэлектронная борьба, оператор щитов. Увеличить скорость восстановления, recharge rate of the shields plus 50%. Так, на самом деле, что фактическая мощность. Okay, that's the better improvement of the my fighters. Это тысяча остановилась именно на системе связи, это конек. So that's systems and what that gives. Что это нам дает? Repair systems of the ship plus 50%, 70%. Okay, so we will wait. Мы подождем. That's потом у него какие-то его атак повысится на маневренность. So maneuverability plus 10%. And that's better aiming. Okay, I think that's important. Я думаю, это важно. So that would be much more better aiming. Сейчас у нас будет гораздо больше. Where is the pirates? А где у нас пираты? The music is awful. Музыка вообще ужасная. Attack the pirates. Атакуем пиратов. And launch the fighters. Запускаем истребители. Let's slow down the speed. Замедляем скорость. Oh, so the base can handle them by itself. База может и сама разобраться, получается. Ну давай стыкуемся тогда назад. So let's dock everyone. Всем стыковаться. Where does they dock? А куда они стыкуются? That's interesting to know. Интересно узнать. Oh, here. Oh, that's cool. Прикольно. So we can see inside our flagship. Можно даже внутри посмотреть, как выглядит корабль. That's cool, those details. Прикольные детали. I like this ship. Мне этот... Мне нравится этот корабль больше, чем первый. So I like that ship more. Let's jump. Прыгаем. Прибываем в новую систему. Arrival to new system. Слушаю. We have station coordinates, Commander. Ясно. They put the object on the map. Okay. Let's move to the station. Ну, отправляемся к станции. What those ships are? А что это у нас за корабли? Oh, that's... That's a pirates. Это пираты. They will attack us. Они точно нас атакуют. I see that those are pirates. Я уже вижу, что это пираты. I think they just wait when we receive the cargo. Я думаю, они просто ждут, пока груз получим, и все. Потом наваляют нам. So basically that's the Space Ranger, Space Wolves 1, but with more freedom. То есть это фактически, знаете, первые космические волки, но с большей свободой. Вот так вот. То есть у меня складывается именно такое впечатление. Ace attacks with us, so Ace would attack the next target, and our flagship, third target. Материнский корабль, третью цель. Режим атаки. Let's see how it goes. Ну, смотрим, как у нас все будет. Ace prepare abilities.
изготовиться к способностям, применять способности. Минус один. Да. This needs to be open. Это надо открывать на самом деле. To use использовать. Better accuracy. Okay. Слушаю. Everything is done, все готово. That was easy, блин, легко разобрали. No serious problem. Никакой серьезной пока проблемы. That's interesting, and we have a pretty good ship. И у нас достаточно хорошие корабли в начале. In a third part that was much harder, we had much worse ship. То есть в третьей части было все значительно сложнее. Там первый корабль вообще грузовик, который в заставке первой части взорвали. Вот такой. Station A2, this is Star Wolf. Respond. No contact, никакого контакта. Звездный волк запрашивает станцию А2. Послушай, приятель, нас прислал Джек. A2 station, this is Star Wolf. We are sent by Jack. Our time paid. Немедленно с ответом. Back, we need your response. I hear you. Everything so bad in this time. Okay, let's do the job. Have you the goods? Looks like no, похоже нет. Конечно, приступать к погрузке. Okay, yeah, load, загружаю. Okay. Now we need to return. Теперь нужно возвращаться. Where we need to return? А куда нам нужно возвращаться? Okay, so we need to go to the patrol station. In what system? В какой системе? В секторе Арека. Okay, that's Арека system, so let's go back. Ну тогда отправляемся назад. Maximum speed, максимальная скорость. Yeah, now we have that freedom. Да, теперь вот эта свобода. Но я бы не сказал бы, что это прямо супер улучшение. I cannot say that's like greater improvement. You know, that looks like more add-on rather than a second part of the game. То есть, понимаете, по ощущениям это больше похоже на дополнение, да, чем на вторую часть игры. Знаете, это как Doom и Doom 2, они почти одинаковы, да, и продолжение, как бы, части тогда добавляли вот так вот просто. Вот точно так же Звездные Волки, Звездные Волки 2, это слегка улучшенные первые Волки. So compared to the first part of the game, here we have a better ship, better looking ship, and we have that freedom, that's all. That's more like add-on rather than a new part of the game. То есть это, знаете, вот здесь что нам добавили? Новый более крутой корабль, да, более проработанный, лучше, чем оригинальный, ну и, собственно, свободу. Но скажу, это не похоже. Знаете, это вот как с Doom 1 и 2. Ну, типа 1 и 2, они фактически на одном движке сделаны. Там никаких серьезных улучшений не было. Но, типа, вот так вот. И здесь точно так же. Движок тот же самый, просто вы добавили свободу и другой корабль. Это на аддон больше похоже, чем на вторую часть игры. Вот. Ну, как-то сделали так. И вот, понимаете, современные игроки, они избалованы тем, что с первых секунд игра должна впечатлять. Там какие-то бои должны происходить, что-то такое крутое. В первой части в этом плане впечатления были получше. То есть здесь игра не так впечатляет. Ну, это для фанатов Звездных Волков. То есть для меня она заходит, мне она нравится, да. А, конечно, для новичков, которые не знакомы с серией, вот просто смотрят, ну, типа, обычная игра, ничего такого впечатлительного. А здесь даже уже сейчас такое время, когда и хорошие игры проваливаются, и мало кто о них знает. А уж нормальные, отличные игры тоже проходят мимо. So this is the time when even the good games like are not known by majority, and you know, this game is like good, but like even outstanding is not enough for today players. So this game has the problem that it doesn't give you great impressions from the first minutes of the game. It starts very steadily. And it would give more joy for the fans that completed the first part. So this is more the games for the fans, but not for the wide auditory, you know. То есть игрушка, понимаете, больше для фанатов, чем для широкой аудитории. Спешу
груз у вас на борту? Do you have a cargo? Еще бы, я вижу сомнения в наших возможностях. Переводи скорее обещанный на счет и забирай все барахло. Okay, now deliver the payment. Получите свои честно заработанные деньги. Here are your money. Вот ваши деньги. Okay, now we need to go and help the patrol of the militaries. Так, ну а теперь отправляемся на патруль к военным. Okay, let's dock. Ну давайте-ка состыкуемся. What we have here? Что еще у нас? Have a good flight. Ну все хорошего. Okay, we can trade only in the trading stations. Ага, торговать мы можем только на торговых станциях и перевооружать свою корабль-базу. Я понял. Maximum speed, максимальная скорость. You know, this game with the freedom, it has some problem. Вы понимаете, у этой игры со всеми свободами есть некоторые проблемы. Понял. Она... Okay, that's the patrol, это патруль. Эта свобода как бы не очень-то нужна, понимаете? В третьей части со свободой лучше поступили, третья часть значительно лучше. А здесь эта свобода есть... Но типа, блин, а как ее использовать? Ну, блин, это не так прикольно. Мне больше нравилось вот в первой части между миссиями новости читать, вот это все переключались. Не такая свобода, но, блин, она и не нужна была. Здесь есть свобода, но я не вижу смысла в ней. So we have freedom here, but I don't see the usage of it. We need to deliver the cargo to Hell's Sector. Okay, let's see the galaxy map. Ну, смотрим галактическую карту. Where is that Hell's Sector? Где у нас Hell's? Okay, we need to go to Elegon. This is more like jumping through sectors. Ну, блин, мы просто через сектора прыгаем, да, и все. База на связи. Yeah, jump there. Сюда отправляемся. On full speed, на полной скорости. Обнаружен противник. Okay, and there is the enemies. А вот и враги. Aliens, база чужие. Готова. Let's start the fight. Ну, начинаем сражение. I'm convinced that everything will be fine. Я уверен, что все будет очень хорошо. We will have no problems. И никаких проблем у нас не будет. Ace, use your ability. Пусть Ace использует свою способность. Did you see the aliens, by the way? Кстати, видели ли вы пришельцев? That's the light ship. Это легкий корабль. Yeah, there is only fighters here. То есть тут только истребители. There is no... like missile ships. Ракетных кораблей у них нету. But they are pretty heavy hard targets. Но они на самом деле очень жесткие цели. Said you know in this part we don't have the same thing like in the Dawn of War 2 or Massive Effect when we have the saves and the equipment from the previous part of the game, like some of them stays with us. Знаете, жалко, что в этой игре не сделали такую штуку, вот как в этом рассвете войны в Вархаммере 40 000 втором, да, там, где мы, короче, сейвы из предыдущей части игры, ну, из недополнения, да, мы можем перенести в дополнение и как бы получить разные плюшки. Здесь же один и тот же движок, они могли это сделать. This is the same engine, so they can do the same thing like was in Dawn of War 2 and like the Chaos add-on to that when we used the same equipment from the original game in add-on. And this is not like the same thing. Жалко, что, конечно, все не так. Alien ship destroyed, вражеский корабль уничтожен. Now let's gather alien equipment. We cannot use, by the way, we can only sell. То есть оборудование пришельцев мы не можем продавать, мы можем его только... Вернее, мы можем только продать, но не использовать, вот. Exiting system, выходим в систему. Let's go to the trading station and check what we can buy here. Ну давайте-ка отправляемся на торговую станцию и посмотрим, что мы там купить можем. Слушай, противник в зоне видимости. Ясно. База на связи. Okay, let's fight with those alien ships. Ну давайте-ка с чужими кораблями сражаться.
I don't mind double speed, меня даже не, не возражаю против двойной скорости. Ace, let's use this snapshotting. Ace, пусть использует прицел, прицельную стрельбу. What's the base? Что у нас с базой? Oh, that's bad. Это уже плохо. Can we use any systems? Можем ли мы использовать хоть какие-то системы? Base, go docking. База пусть стыкуется. I guess we're gonna lose the base. Похоже, мы базу так потерять можем. Attack that target. Давайте-ка вот этот штурмовик. Oh, that's... Yeah, that's the other kind of ship. Да, вот это другой корабль уже пришельцев. He's dangerous against the base. Он как раз опасен против базы. Base attack. База пусть атакует. Минус один. Let's take the equipment. Давай забираем оборудование тогда. Oh, so we won, мы победили. Задача выполнена. Now we're ready to go, мы готовы двигаться. Да, ясно. База на связи. See the map, смотрим. Okay, let's go on the patrol station. Отправимся на патрульную станцию. We don't have any new equipment in the trading bases. Из торговых баз у нас каких-то новых оборудований нету. И желания туда как-то залетать нету. So there is no... desire to go here. You know, this is more for people who want more Star Wars, they can play this, but for majority it's better to play the first part of the game. Для большинства я рекомендовал бы все-таки первую часть игры, да, она более интересна. А вот это, ну, как бы для фанатов, да, она зайдет, что там дальше происходит, как все это, но никак не... Давайте разгоним этих гадов. Okay, let's destroy the aliens. I guess my ship could be destroyed right now. Похоже, мой корабль может сейчас быть уничтожен. On pause. On pause, на паузу. Okay, where is my ship? Где мои корабли? Let's ace. Yeah, attack alien. Атакуем пришельца. Используем вот это. I will use the rockets. Я буду использовать ракеты. Разрешено применение. Base takes your target. База пусть выбирает свою цель. Interesting. Would my base survive? Интересно, моя база вообще сможет выжить? You know, the base is better to go back. Базе лучше отступать to the trading station. К торговой станции полетели. I don't think it, she will survive. Я не думаю, что она выживет. Yeah, that looks like it. Да, похоже, на этом наши приключения заканчиваются. It looks like our adventure is ending here, my dear. That's a Star Wars 2. Вот такие вторые Звездные Волки. Ну, как дополнение для фанатов сойдет, но не как для тех, кто хочет впервые поиграть. So, as for fans, I recommend that as add-on who wants to play more of Star Wars.